Всем привет! Сегодня я вам покажу, как делать вот такую вот печку. Делается она очень легко, и тогда начнем ее делать. Делаем квадратик. Сюда вот мы ставим липкий поршень, на него адский камень. Потом ставим редстоун, делаем арку. Так вот. Сюда вот ставим раздатчик. Сюда повторитель. И вот сюда вот камень. Еще для этого нам, кстати, понадобится... Сейчас, смотрите, я забыл, как он называется. Вот, огненный шар. Очень много огненного шара надо. Так, вот все загружаем теперь сюда вот. Вот так. Сюда ставим еще один камень. И ставим две кнопки. Тут, так, и тут. Тут и вот тут. Все. Это чтобы зажечь. Это чтобы закрыть этот шлюз. Нажимаем. И зажигается камин. Нажимаем на эту. Он погасает. Все, думаю, всем было ясно. Всем пока.